В рамках робочої поїздки голови Дніпропетровської облдержадміністрації Валентина Резніченка до Кривого Рогу першою відбулася зустріч з керівниками виконкому міської ради головою Юрієм Вілкулом та його заступниками, а також головами районних у місті рад і представниками правоохоронних органів. Ми почали год неплохо, уже оплатили 4,2 мільярда налогів тільки за перший квартал. Все предприятия работают, хотя много сложностей, много сложностей с тем, что мы, наши предприятия, некоторые потеряли рынки, которые традиционно были раньше. Но несмотря на это, они работают и находят возможности развиваться дальше. Что касается работы районных советов и исполкомов, то я хочу сказать следующее, что в прошлом году мы выполнили все э, программы и э, те обязательства, которые мы взяли на себя, кроме э, ряда непрофинансированных. Сейчас казначейство работает э, вполне нормально. Я думаю, что нет задержек сейчас по казначейству. Валентин Михайлович, мы вам очень благодарны и благодарны э, всем, кто это организовал работу. Поэтому у нас сегодняшний, вот э, здесь все присутствующие, у нас нет вопросов вот на сегодняшний день По роботі казначейства, по парплатам. міський голова доповів і про цитата нормальне функціонування транспортної системи і про житлово-комунальне господарство, яке в цьому опалювальному сезоні, за його словами, відпрацювало без збоїв. Місто не лише вклалося у відведений ліміт використання газу, а й навіть досягло невеликої економії блакитного палива. Город е працює із інвестиціями. От ми е В городе только за прошлый год где-то около 600 миллионов получили инвестиций. Поэтому наши предприятия, мы отработали технопарк. Голова облдержадміністрації в своем обращении до участникам встречи акцентовал внимание на основных задачах, які на сегодня ставят президент Украины та уряд. Це збереження миру, стабильности и порядку на Дніпропетровщині. Мы должны продемонстрировать всем, что независимо от партийной принадлежности, это единая, единый организм, единая область живет интересами именно Тех людей, которые проживают в нашей области. Мы больше не будем жить войной. Люди психологически устали не от войны, а от ожидания войны. А, все время нагнетание ситуации, что да, Днепропетровская прифронтовая. Да, к нам везут раненых много, потому что лучше оборудованные больницы, э, лучший персонал. Э, а врачи высококвалифицированные. Но, прошу отметить, Днепропетровская область не воюет. Ни один снаряд еще не упал на Днепропетровскую область. Да, мы будем экономически помогать нашей армии, и сейчас это происходит. Нагрузка на область серйозний. Затвісно, і, і на вас така нагрузка, тому штадінз самых крупных городов промислових. Також Валентин Різніченко виокремив як одне з найважливіших питання безпеки під час проведення масових заходів, які передбачаються у травні. Зокрема, задіствують всі можливі сили, задіяти всіх волонтерів, которых можна задійство. Задействовать все какие-нибудь общественные организации, которые реально могут помочь. Я понимаю, что сил э, одних силовых блоков не хватит. Но нам важна безопасность людей. Нам нельзя повторить ни Харьков, ни Одессу, ни чего другого мы будем всегда помнить о тех людях которые с которыми это горе случилось там. но нам у себя нельзя этого допустить я прошу это первый вопрос и это самый сейчас важный вопрос если не касаться социальных вопросов это безопасность що до найближчих перспектив валентин Ризниченко зазначив с максимальному залученню пилотных проектов та инвестиций до днепропетровщины я буду стараться получить сюда любые пилотные проекты, любые э, инновации, любые э, инвестиции. Э, я ответственно заявляю, что если инвесторы будут приходить и будут создавать здесь рабочие места и достаточно много, ну, много, то мы э, не только прогарантируем сохранность этих инвестиций, на уровне там, области, городов. Мы государством прогарантируем и дадим государственные гарантии для защиты этих инвестиций. Мы се сейчас под любой проект, который создает социальные, э дает нам социальные привилегии, мы будем э с вами создавать персональный инвестиционный климат. Голова облдержадміністрації наголосив на особистому прагненні збереження цілісності країни, її культури, як у перспективі Європейської держави. По завершенні зустрічі Валентин Різніченко ознайомився з роботою Криворізького муніципального центру послуг. Зазначив незабаром, скоріше за все, новації досвіду єдиного вікна у Кривого Рогу запозичуватимуть інші міста Дніпропетровської області.